Валентину. Сошью себе платье из ткани, сотканное из времени твоей жизни. Облекусь тебя, как в панцирь, и буду шевелить своими кальмариями пальцами-щупальцами, ощупывая тебя снаружи, прилегая к тебе изнутри. Стану восьмеркой бесконечной лентой Мёбиуса, обернусь вечностью, свивающей пространство в грубую шерстяную нить, из которой носки или пояс на поясницу. Тебе оставлю роль веретена в руках вечности. Смотри, не уколи мой пальчик, ему и больно, и смешно, и мать уже грозит. В едином пространственно-временном континууме, где пространство моей жизни соткано из времени твоей. Континуум